Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля. Мой канал об узорах крючком. Я рада приветствовать новичков, гостей на своем канале. Добро пожаловать! Заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу, смотрите видео и обязательно заглядывайте в плейлисты. Узорчиков уже очень много. Для вашего удобства они собраны в небольшие коллекции под названием плейлистов. Что-то интересное для себя вы обязательно найдете. А также заглядывайте в раздел сообщества и в раздел Shorts. Очень много представлено различных узорчиков в готовом уже виде, да, и к ним прилагаются ссылки с полным видео, как связать от начала до конца данные узорчики. Отдельный привет и слова благодарности передаю своим постоянным зрителям, подписчикам, подписчицам, мастерам, мастерицам из разных стран, разных городов, разных континентов. Спасибо большое за ваше внимание, за ваше участие, за ваши комментарии, лайки, просмотры, за вашу поддержку. Я сегодня к вам вот с такими вот ниточками. Ну, в принципе, давно мы уже с ними работали. И с новым узорчиком. Смотрите, новички, кто еще не работал с данными ниточками, знакомьтесь. Называются они Alize Miss. Это стопроцентный мерсеризированный хлопок. Моточки здесь, смотрите, какие. По 50 грамм. В 50 граммах находится 280 метров. Сразу назову здесь цвет. Это цвет номер 15. Так. Дальше. Нам здесь советуют производители, смотрите, брать крючок от 0,75 до двоечки. Видите? То есть ниточка тоненькая. Я данную пряжу буду сегодня вязать крючком номер 2. Так, он сейчас должен сфокусироваться. Вот крючок номер 2. Вы, в свою очередь, берете любую пряжу. Можете тоненькую, можете потолще. Демисезонную, зимнюю, летнюю, неважно. Все узорчики универсальные. Один и тот же узорчик из разной пряжи выглядит по-разному, поэтому пробуйте, вяжите. Самое главное в этом процессе правильно подобрать крючок. Точно так же свои пряжи читайте аннотацию, инструкцию, какой вам рекомендует крючок. Правильно подбираете крючок, чтобы у вас все получилось. Ну что, свяжем? Итак, схемку к сегодняшнему узорчику я прикладываю. Схемка, в принципе, четкая, все понятно. Кто умеет работать со схемками, работайте самостоятельно. Кто еще пока не умеет, повторяйте за руками. У вас обязательно получится. Но при этом смотрите на схемку. Вот мы с вами провяжем элемент, посмотрите, как он обозначается в схемке. Провязали, посмотрели, провязали, посмотрели. Угу. Так вы быстро научитесь в дальнейшем работать с любыми схемками. Итак, смотрим. Раппорт узорчика равняется 12 петелек. В силу того, что ниточка тоненькая, крючочек тоже тоненький, я давайте наберу 3 раппорта. Это получается 36 воздушных петелек. Дополнительно, чтобы узорчик красиво ровно закончился, я наберу с одной и с другой стороны, получается в итоге 9 петелек, вы увидите. И получается 36 плюс 9, 45 воздушных петелек набираю я. Вы, в свою очередь, набираете столько, сколько вам необходимо. Угу. Итак, давайте. Для начала все как всегда. Петелька фиксации. При наборе петелек мы эту петельку не считаем. Теперь я набираю 45 воздушных петель. Поехали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 и 45. Вот мой будущий образец. Далее смотрите, что мы делаем. Одну воздушную петельку подъема. Так. Теперь отсчитываем от крючка вторую петельку. Раз, два. И во вторую петельку вот так вот нырнули. Вытянули ниточку и провязали 2 петельки вместе. Столбик без накида. Смотрим по схемке, как обозначается в данной схемке столбик без накида. По порядку в следующую петельку цепочки нырнули, вытянули ниточку. Точно так же 2 петельки вместе, столбик без накида. И вот так вот шагаем в каждую петельку цепочки и провязываем в каждую петельку столбик без накида. Сами себя контролируем. Количество по итогу столбиков должно быть ровно столько, сколько у вас петелек в цепочке. То есть если у меня 45 воздушных петелек, значит будет 45 столбиков. Несложно, да? И вот так вот аккуратненько, вот так монотонно проходите самостоятельно до конца ряда. Это несложно. Самое главное, не провяжите лишнего и не пропустите петельку. И все. И вот так вот до конца ряда. Угу.
Вот что у вас по итогу получится. Давайте самостоятельно до конца ряда. В конце ряда встретимся. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, вот мы провязали наши столбики без накида. Все ровненько, все аккуратненько. Идем дальше по схемке. Для начала 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. Теперь 3 петельки по узорчику. Раз, два, три. Итого мы с вами набрали здесь 6 воздушных петелек. Теперь делаем накид. Будьте внимательны. Сейчас мы пропускаем, получается, вот наш первый столбик, да, идем дальше по столбикам, пропускаем 3 столбика, раз, два, три, и в 4-й столбик нырнули, вытянули ниточку и провязали столбик с накидом, раз. Сюда же провязали еще один столбик с накидом, 2. Дальше 2 воздушные петельки, раз, два, накид, вернулись сюда же и опять провязываем столбик с накидом, раз. И сюда же столбик с накидом 2. Ну, вот такой как бы своеобразный веерочек. Так. Дальше 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. Опять делаем накид. В наших столбиках, вот в нижнем ряду, который мы провязали, пропускаем точно так же 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. И в 6-й нырнули, вытянули ниточку, столбик с накидом. Теперь 4 воздушные петельки. Раз, два, три, 4. Вернулись сюда же и провязали еще один столбик с накидом. У нас здесь получилась вот такая вот рогаточка. Видите? Как бы веерочек, рогаточка. Опять делаем 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. Накид. Пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. В 6-й нырнули и провязываем опять веерочек. Столбик с накидом раз. Сюда же столбик с накидом 2. Потом 2 воздушные петельки. Вернулись обратно и провязываем столбик с накидом раз. И столбик с накидом 2. Еще один веерочек. Угу. Дальше опять 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. В столбиках пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5. В 6-й нырнули и провязали рогаточку. Столбик с накидом раз. 4 воздушные петельки. Раз, два, три, 4. И сюда же вернулись и опять провязали столбик с накидом 2. Вот такая вот рогаточка. То есть ваша задача вот так вот шагать до конца ряда, чередуя в начале веерочки, рогаточки, веерочки, рогаточки, веерочки, рогаточки и до конца ряда. Угу. Несложно. Давайте самостоятельно. Встречаемся в конце ряда. У вас получится. Так, смотрите, вот наши веерочки, рогаточки. Провязали мы практически до конца ряда, как мы заканчиваем ряд. Вот у нас здесь получается веерочек. Дальше 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Накид. Здесь пропускаем 3 столбика. Раз, два, три. И вот там, помните, у нас была воздушная петелька подъема. Мы в нее провязываем столбик с накидом, и на этом наш ряд закончен. Дальше 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. По узорчику 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Итого 6 воздушных петелек. Поняли, да? Дальше, смотрите. Накид. Там, где у нас был веерочек, вот эта арочка из 2 воздушных петелек, мы в эту арочку ныряем, работаем с ней. Провязываем столбик с накидом раз. Сюда же столбик с накидом 2. 2 воздушные петельки. И опять вернулись сюда же, провязали столбик с накидом раз. Столбик с накидом 2. То есть получается, над вот этим вот веерочком мы провязали точно такой же веерочек. Дальше, смотрите, 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Теперь переключаемся на нашу вот эту рогатку. Вот она, рогатка. Смотрите, нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп, держим на крючке, не провязываем. Дальше накид. Сюда же нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп, держим на крючке. И третий раз накид, нырнули, вытянули ниточку, провязали 2 петельки, стоп. Теперь мы провязываем 3 петельки вместе,
а потом 2 петельки как бы фиксируем наш вот этот вот, так назовем его, пышный столбик. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Сюда же опять возвращаемся и провязываем точно такой же, ну, как назовем, пышный столбик, лепесточек, листочек. Раз, накид сюда же. 2, накид сюда же. 3. Теперь провязали и зафиксировали. Второй листочек. 3 воздушные петельки. Сюда же третий листочек сделаем. Раз, накид, 2, накид, 3. Провязали 3 вместе петельки, потом 2 петельки зафиксировали. У нас теперь 3 листочка. Опять 3 воздушные петельки. И сюда же четвертый листочек делаем. Раз, сюда же 2 и сюда же 3. Провязали 3 петельки, зафиксировали. И у нас получается из рогаточки, из одной получились вот такие вот 4 листика. Дальше 3 воздушные петельки. Раз, два, 3. И в этом ряду, там где у нас веерочек, мы будем провязывать точно такой же веерочек. То есть столбик с накидом раз, сюда же столбик с накидом 2, 2 воздушные петельки, опять вернулись сюда же, столбик с накидом раз, столбик с накидом 2. Над веерочком веерочек. Вот видите, что у нас по итогу получилось. Все, идем дальше. Теперь получается, вот мы провязали веерочек, точно такой же, как и здесь, да? Получается, теперь будут листики. 3 воздушные петельки. Раз, два, 3. Вот она наша рогаточка. И над ней, получается, будут листики. Листики вы уже умеете провязывать. Раз, два, 3. Провязали 3, получается, петельки. И потом зафиксировали. Понятно? Все. То есть дальше будет только повторение. То есть листики, веерочки, листики, веерочки, листики, веерочки. Схемка перед вами. Давайте самостоятельно до конца ряда. В конце ряда встретимся. У вас получится. Так, смотрите, вот когда провязали вы свои веерочки, так, листики, до конца ряда провязали, то как мы заканчиваем наш ряд? Вот наш веерочек, 3 воздушные петельки. Помните, мы провязывали в предыдущем ряду 3 петельки подъема и 3 петельки по узорчику. Так вот, 3 петельки по узорчику пропускаем. Раз, два, 3. И вот следующая как раз будет третья петелька подъема. В нее провязываем столбик с накидом. Все, и на этом наш ряд закончен. Теперь 3 петельки подъема, поворот, 3 воздушные петельки по узорчику. Раз, два, 3. У нас получается здесь 6 воздушных петелек. Теперь смотрите, там, где у нас были веерочки, будем провязывать галочку. Нырнули в центр нашего веерочка, сделали столбик с накидом. Дальше 4 воздушные петельки. Раз, два, 3, 4. Опять вернулись сюда же, провязали столбик с накидом. Есть. То есть здесь у нас получается шли как? Веерочки, веерочки, галочка. Теперь 5 воздушных петелек. Раз, два, 3, 4, 5. Смотрите, там, где у нас были листики, да, у нас есть 3 арочки. Раз, два, 3. Вот центральная, вторая арочка, работаем с ней. Мы в нее ныряем, провязываем столбик с накидом раз, в нее же столбик с накидом 2. Дальше 2 воздушные петельки. Вернулись сюда же и провязываем столбик с накидом раз, столбик с накидом 2. То есть получается у нас здесь вот, смотрите, вот такой вот веерочек, да? Дальше идем 5 воздушных петелек. Раз, два, 3, 4, 5. И договорились, там, где у нас веерочки, у нас будет галочка. В центр веерочка нырнули и провязываем нашу галочку. Столбик с накидом раз, 4 воздушные петельки. И сюда же столбик с накидом 2. Все, ничего не сложного нету. Если внимательно приглядитесь, то мы повторяем самый первый ряд. Единственное, что мы его просто сместили в шахматном порядке. Все, 5 воздушных петелек. Раз, два, 3, 4, 5. И переключаемся вот на нашу центральную арочку. И в нее провязываем веерочек. Столбик с накидом раз. В нее же столбик с накидом 2. Дальше 2 воздушные петельки. И сюда же столбик с накидом раз. И столбик с накидом 2. То есть повтор первого ряда, просто смещенного в шахматном порядке. Угу.
Все, давайте самостоятельно до конца ряда, и в конце ряда встретимся. У вас получится. Так, смотрите, вот мы провязали наши веерочки, галочки в этом ряду. Все ровненько, аккуратненько дошли до конца ряда. Как мы заканчиваем ряд? Вот у нас последняя галочка. Так, 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И помним, что в предыдущем ряду мы провязывали 3 петельки подъема и 3 петельки по узорчику. Помните, да? Так вот, 3 петельки по узорчику пропускаем, и будет третья петелька подъема, и в нее столбик с накидом. Все, наш ряд закончен. Дальше, будьте внимательны. Мы, получается, набираем 3 петельки воздушные подъема. Раз, два, три. И вот здесь вот, в силу того, что у нас смещается немножечко наш узорчик, да, в шахматном порядке, по схемке, смотрите, 4-я воздушная петелька, и переключаемся на наши листики. Поворот, накид. Сюда вот в нашу, получается, рогаточку будем провязывать листики. Первый листик. Накид, провязали 2 петельки, стоп. Второй раз точно так же стоп. И третий раз точно так же стоп. Теперь 3 петельки вместе и 2 петельки зафиксировали листик. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Сюда же точно так же второй листик. Раз, два, три. Провязали, зафиксировали. 3 воздушные петельки. Третий листик. Тут без особенностей. Вы уже их умеете провязывать. Ничего сложного нет. То есть можете ставить на паузу, можете убавлять скорость, как вам будет удобно. Оп. И 2 петельки вместе. Опять 3 воздушные петельки. И сюда же 4-й листик. Мы с вами так провязывали второй ряд нашего узорчика. Вот. 3 петельки вместе и 2 петельки. Зафиксировали. Вот, получается, что по итогу? Веерочек, веерочек, рогатка, листики. Угу. Идем дальше. 3 воздушные петельки. Раз, два, три. Здесь, получается, у нас с вами была рогатка, листики, потом веерочки. Идут опять веерочки. Столбик с накидом раз. Сюда же столбик с накидом 2. 2 воздушные петельки. И опять сюда же столбик с накидом раз. Столбик с накидом 2. Опять делаем 3 воздушные петельки. Раз, два, три. И там, где у нас рогатка, так, у нас здесь будут листики. Поняли, да? Раз, два, три. Провязали, зафиксировали. То есть, получается, повторяем вот наш ряд с веерочками и с листиками. Опять же, листики, видите, они просто смещены в шахматном порядке. А так все то же самое. Давайте самостоятельно до конца ряда, и в конце ряда встретимся. Вы уже так провязывали, вот ваш ряд, вы его повторяете. Давайте, у вас получится. Так, смотрите, очередной рядочек готов. Вот наши листики с веерочками. И как мы заканчиваем ряд? Вот листики провязали. Дальше 3 воздушные петельки. Здесь будьте внимательны. Здесь мы делаем 2 накида. Пропускаем вот наши 3 петельки по узорчику в предыдущем ряду. И получается это третья петелька подъема. И вот в нее провязываем столбик с 2 накидами. Тем самым мы выравниваем высоту нашего ряда. Все. Дальше получается делаем 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. 3 петельки по узорчику. Раз, два, три. Ну, вы поняли, мы так каждый ряд делаем, да? Теперь смотрите. Перепрыгиваем вот в центральную арочку, там, где наши листики. И в центральную арочку будем провязывать веерочек. Столбик с накидом раз, столбик с накидом 2, 2 воздушные петельки. И сюда же столбик с накидом раз и столбик с накидом 2. Есть. Так, сейчас подтянем ниточку, чтобы не потерять. Вот. Что у нас получается? Видите? Веерочек, веерочек, рогатка, листочки, веерочек. То есть мы сейчас с вами будем повторять самый-самый первый ряд. Делаем дальше 5 воздушных петелек. Раз, два, три, 4, 5. И перепрыгиваем там, где были наши веерочки. Здесь будет рогатка. Столбик с накидом раз. 4 воздушные петельки. Раз, два, три, 4. И сюда же столбик с накидом 2. То есть здесь внимательно посмотреть. Смотрите, наш узорчик состоит, получается, веерочек, веерочек. Так.
Следующий ряд. Сместили в шахматном порядке. Веерочек, веерочек. Сместили в шахматном порядке. Веерочек, веерочек. Поняли, да? Дальше следующий элемент. Рогатка, листики. Через, получается, сместили опять рогатка, листики. То есть получается, сам по себе узор состоит из двух рядов. Вот он. Веерочек, рогатка, веерочек, листики. Дальше. Сместили в шахматном порядке. Веерочек, рогатка, веерочек, листики. Вертикальный получается раппорт узорчика всего лишь 4 ряда. И через 4 ряда вы повторяете все то же самое с первого. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И так далее. Поняли, да? То есть совсем несложный узор. Схемка перед вами. Давайте увеличим наш образец на несколько рядочков. Посмотрим, что в итоге получится. Но уже видно, что симпатично, оригинально, да? Все, встречаемся через несколько рядочков. У вас получится. Давайте. Так, смотрите. Вот я провязала несколько рядочков. Вот что по итогу получается. Вот такая вот ажурная красота, несложная, да. Как бы подчеркивает вертикальность данного узорчика. То есть можете спокойно применять в изделиях, если хотите подчеркнуть, скажем, удлинить фигуру, да. Не забывайте, что у вас могут веерочки смотреть как наверх, так могут смотреть и вниз. То есть вы можете перевернуть. Узорчик двусторонний, но выбирайте сторону, какая нравится больше, такая будет лицевой. Мне кажется, эта сторона как-то более, не знаю, может быть, более как-то выделяется, что ли, значит, будет лицевой. И еще смотрите, какой момент. Когда я провязывала, возможно, у вас будет точно так же, возможно, нет. То есть на будущее. Либо здесь нужно набирать больше петелек и пропускать здесь не 5 по 5 столбиков, так, а побольше, потому что, мне кажется, стягивает. Либо набирать эластичный край. То есть вы можете посмотреть, либо у меня на канале есть видео с эластичным краем, либо можете посмотреть в интернете, для того, чтобы здесь немножечко было посвободнее. Мне кажется, оно немножечко затягивает. Вот, то есть поняли, да? То есть как бы сверху вот так вот немножко расходится, ну как гармошка. Вот так вот, поняли? Вот, а так очень легкий узорчик. Повторюсь, 2 ряда, потом вы просто смещаете в шахматном порядке еще 2 ряда. То есть, конечно, из моих ниточек, из этих, это летние вещи. Это, возможно, на пляж, парео, это какая-то либо накидка. Возможно, это пляжные преимущественно, да, вещи. То есть это юбочки, топики, либо это просто вставочки, например, на спинку, да, потому что, ну, понятно, что такой сильный, яркий, как бы, ну, дырчатость такая, да, ажур такой. Вот. Если это будет демисезонная зимняя пряжа, это будут очень интересные палантины, это очень интересные шарфики будут. Так ведь? Вот, опять же, жилеточки, возможно, да. Когда поймете принцип узорчика, возможно, вы будете играть с количеством воздушных петелек, вы можете их уменьшить, и будет не такая дырчатость. А так, суть как бы узорчика, я думаю, вам понятна. Если кто-либо данным узорчиком что уже вязал, вы нам рассказывайте, нам будет интересно, подбрасывайте нам идейки, что связать из какой пряжи. Мы будем читать, вдохновляться. Угу. Давайте замерим сегодняшнюю красоту. Я сегодня, получается, набирала 45 воздушных петелек. Если моя пряжа, моя плотность вязания, мой крючок, то есть у всех все индивидуально, но вот в моем случае, так, это у меня здесь, смотрите, 19 сантиметров, аж даже с хвостиком. И здесь получается по рядочкам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну и самый первый, так скажем, посчитаем его наборный, да, 11. Так, берем самую высокую точку. Это получается вот 10 сантиметров, ну там может быть 10,8. Ну практически 11, да. Вот. То есть в моем случае так. Из вашей пряжи совсем могут быть другие размеры. Поэтому обязательно своей рукой, своей пряжей, своим крючком, своей плотностью вязания. Многие спрашивают меня, а сколько набрать петелек мне на такое изделие, на такое. То есть, опять же, повторюсь, ваша пряжа, ваша плотность вязания, ваш крючок должен быть ваш образец, именно вашей рукой. То есть я вам скажу, наберите там 150 петель, для вас это будет мало, либо наоборот очень много, а для меня будет нормально. Ну, допустим, как вариант. Вот, как вам? Надеюсь, сегодняшнее видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки и обязательно пишите комментарии, потому что комментарии помогают продвижению канала. Заранее спасибо вам большое. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях, сохраняйте себе в плейлисты. Учитесь с удовольствием. Всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.